Привіт всім, це Метеор і це 11 серія мого проходження спору космічської приключення. Попередній серії я закінчив на планеті, але оскільки не можна було сохранитись, то я вилетів систему. Really uh, так, що них, колоніст наступні, треба 150к. 225, ну, в принципе, не очень у нас есть за что куплять. Э, до свидания. Так, и трохи не играл, э, Блин. Какие у нас задания? Инопланетную империю. так, що у нас тут є? Что не помиляюсь, то так можна було керувати. Так, куди нам потрібно? Тут? Я це не то входу. Це це імперія. та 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 на на Де воно має бути? У мене здається якась штука така має бути... Ммм. Що в нашу каєч цей Живі істоти. Прелість щупальця. Що за щупальця? Що це таке? Як вона називається? Де її взагалі включати? Я щось не знаю. Команды. Блин, империя, союзники, враги, задание. Куда я вообще мой летит? Вали, ну и там какие-то проперец, может, там. Занятый планет. А, спори. Я уже був зустрічався с цією империей. Какие у нас третьи видно сыны? Торговлю, шо скажешь. Не готово. Э, книги Варзмира, Мира, Мудреца Великой Горы, говорится, никогда не спать в деловые отношения, не узнав своего партнера. Если ты поможешь в мы подумаем. Ну что, хочете? Захватывающие приключения ожидают тебя на планете Анакисару. Само проведение направляет тебя туда. Управление космическим кораблем это только часть того, что уходит в обязанности капитана. Тебе и твоей команде предстоит предстоит высаживаться на разных планетах, и здесь тебе понадобятся совсем другие умения. Наши ученые оснастили корабль устройством для телепортации, который будет приносить тебя и твою команду на планету, где вам предстоит выполнять задания. У всех крутых капитанов есть такая штука. Блин, мне не подобается. Прибыв на планету Ониксарос, выбери пировку для своей команды, а затем высадись на поверхность. Для выполнения некоторых заданий сможешь взять с собой десантный отряд. Выполнив задание, возвращайся сюда. Вознаграждение будет достойным. Келосно, надо да, надо это... Да, такая хоть звездная система. Не то. Вот, келосно. Скоро колонисты мне будут же открыть. Итак, ты отправляешься в космопорт, где тебе предстоит ознакомиться с азами космических приключений. Ты узнаешь, что ждет тебя на этапе космоса. Что делать, чтобы стать лучшим капитаном галактики? Так, тут нам открылся вот такие редактор редактор, снаряжение капитана. Клупак. Сейчас э -э, бы такие 40-50. Шахтерка. А ну. О, а похоже на корону, нормально. Далее, тут у нас что есть? Противогаз окулятор, маска бабочка. Ой, окулятор дає найбільший Ні, Не, він кошти найбільше. Далі, що у нас? Чудо броня. Котбок у хай буде. Жаропрочна пластина. Погони, знаю. Пояс в рідності, радіо. Це не хочу. Дарать, бейс. Якось так. Далі це броня вже пішла. Погони. Ні. Наплечники завеликі. <свист> такой а, короче. Дали шестеренка, не знаю, на загляд для чего хвостик, прочий бред. Ну, медальон дам ему. <свист> а тут не баше больше ничего. Это <свист> это позже откроется, Давайте высадка. Итак, ты отправляешься в космопорт, где тебе предстоит, тебе предстоит ознакомиться с азами космических приключений. Ты ждет тебе... А, ты же был. На этапе космос. Так, телепорт. Добро пожаловать не с Кого здесь только не встретишь? Хочешь найти приключения, и стать легендарным капитаном? Туда поговори с местными обитателями. Редуга, В завершение этого приключения ваш капитан получит баллы опыта. Вы можете следить за успехами капитана с помощью споров Педии. Когда капитан находится на планете, вы можете управлять им точно так же, как и существами на этапе существо. Пробуйте прямо сейчас. Поддерживайте уровень энергии на должном уровне. В противном случае вы не сможете использовать часть своих навыков. Носите капитана батарейками и генераторами, чтобы увеличить запас энергии. Мини-карта очень удобна для навигации по планете. На мини-карте отображается местонахождение капитана, цели заданий и место начала приключения. На индикаторе прогресса отображаются выполненные и невыполненные задания. Как только индикатор заполняется, путешествие заканчивается вашей победой. Прыжок, брачный долг с <связывающие> ним поговорить Робокопер, мне треба много робота Вот, блин, стоит белье без щука. здорово. Добро пожаловать, капитан. Тебя приветствует администрация Космопорта. Если ты хочешь знать, как стать легендарным капитаном, то это место для тебя. Не стесняйся, усматривайся, знакомься с местными обитателями. Слева торговец не знает все о последних сделках и их результатах. Сзади меня путеводитель. Он расскажет об обычных обычаях разных звездных систем и о том, как выйти из положения, если изменили тебя ботсман. Он ведает всем, что касается команды. Вот, пожалуй, и все, чем он ведает. У mm. mm. задание. Mm. Торговец, космический путешественник mm. и mm. mm. На торговца больше походят. Это... Приветствую, это... друг мой. Подходи ближе, ближе. Нет, не так близко. И Хочешь увидеть настоящий мит. тварь? Для... для, тебя у меня есть лазерная пушка, заряж... заряженный мяч и королевское кольцо. Но... Теперь доступно 32 что наступ... что? новых видов снаряжения, и у каждого свои неповторимые возможности. Чтобы получить доступ к новым фрагментам и снаряжения, нужно повышать звание, оснастить капитана новым снаряжением. Можно выйдя еще до начала выполнения задания, соответствующий... соответствующий редактор. Удачи! Я у него ничего не могу купить. Блин. Я как раз танцы не прокачивал. Подъем. Далее. Это я выполнил космический сейчас Это походу. Я швидко цикнул меня. Да? Йо-хо-хо, капитан! Всегда приятно встретить таких же путешественников, как ты сам. Я тоже прилетел со своей планеты, а потом в корабле энергия закончилась, и вот я застрял здесь. Как? В следующий раз, когда захочешь поучаствовать в приключениях, не забудь спрашивать на своей планете, а потом уже в союзных империй, Наверняка у кого-нибудь найдется для тебя задание. Если хочешь, чтобы приключения никуда не кончались, подпишись на трансляции, загружай приключения, созданные друзьями или другими игроками. В общем, сделай так, чтобы споропедия постоянно пополнялась. Если ты больше не хочешь участвовать в приключениях, просто щелкни на кнопки «Выйти из путешествия». Вуаля! Ты снова на корабле. Удачи, дружок! И вот, мы нам Здоровый тип. Джамбура. Боцман, ну к вашим услугам, капитан. Один да, э, капитан, и если он, конечно, не зеленый слаг, не станет, высаживается на планету без хорошей команды. Хочешь знать, как ее собрать? Просто нужно обладать такой выдающейся харизмой, как у меня. И тогда ты в два счета наберешь команду прямо на планете. Да, ребята? Но это я только я на я время. Там. Лучше заключать сьюзы с другими империями, чтобы они присоединялись к твоему флоту. Правда, не у каждом приключении можно высаживаться на планету с командой. От приключения к приключению команда не меняется, если ты, конечно, поддерживаешься всеми хорошие отношения, и если никто не погибнет, в бью. Ясненько? Ну да. Космопорт не он только что прибыл самый настоящий капитан. Блин, вот спермен. Здорово, блять, блять. Блять, блять. Блять, блять. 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 Блять пуф, фитами торговали. Ну ничего, больше с ними проблем не будет. Значит, хочешь, хочешь стать настоящим капитаном, да? Что ж, путь тебе пред предстоит нелегкие Все поджидают на каждой планете. Давай-ка объясню тебе, с чего начать. Э, первым, на первое тебе надо выполнять задание Сьюзен империй. С каждым переключением ты будешь набираться опыта. Чем больше опыта, тем выше твой ранг. Ну а чем выше ранг, тем больше инструментов и навыков. А что тебе своя... постепенно станет доступно супер для корабля. Все стоим, кого ждем. Вылезай из этой кучи мусора иди поищи себе работенку. И что мне рубит Главный робот. Ну. Надеюсь, свое любопытство удовлетворено, но капитан. Как видишь, тебя ждут целая галактика приключений, а еще галактика ждет нового легендарного капитана. Так, похоже, все готово. Итак, путешествие начинается. Ты как? Чтобы завершить задание, возвращайся на свою родную планету. <решили> а Прикольно лобай. <решили> Поздравляем! Первое приключение завершилось успешно. Теперь ты можешь соверш совершенствовать свои капитанские способности дальше. Так, стоит сотки. Капитан Рекрут. Не, капитан Головорезка, Ножевой кастет. Ядовитый кристалл. Не, еще сюда тики можно выбрать, да? Ну, для початку сброю. Местные у них. А шара с тем самым говорят. Раз. Два. И боцман твой. Капитан Готово. Так, задание вернуться на свою планету. Тут два. Э, так, да, моя планета. Блин. А нет, как раз будет по дороге. Я преданно спорю не всяких сомнений. Вот твоя награда, спорно. И подарочный экземпляр слова спориво. Хотелось бы еще уточнить. Говори о том, что оглажает твою душу, а слуги спорию и выслушает тебя. Дипломатия. Так, це я пізніше вже буду робити. А поки що виконую ті завдання, що ще є. У мене, до речі, десь ще має бути колонія. Я не пам'ятаю де саме. Так, да, тут. Забру... Я там досить давно вже не залітав. Блін! С кем тут не було, ще ничего не ведобо. Что? Посмотрите, ка, похоже, вернулся наш любимый, любимый путешественник. Всегда приятно видеть тебя, метеорчик. Надеемся у тебя хороший аппетит. Сейчас мы тебя хорошенько накормим. торговля. А! Ніжна. А! Гес мотор не знаю, блядь. Блін, Скільки вже тут не боє. І що до того часу немає завдання. Ах, так, тут 50. Так, теперь можно поговорить. Давайте это тобой сведений нас просто по Теперь мы готовы занять свое место в межгалактическом сообществе. Было бы хорошо наладить отношения с этой неизвестной расой. В будущем нам понадобятся союзники. Не люблю я союзников. Они не ненадежные. Было бы, э, так, я читал, выполняя разные задания, мы сможем завоевать их доверие. Возможно, их также заинтересует торговля. Для нас это было бы очень выгодно. Ты измеешься за новые задания. Я в деле. Ну, пан, выполнил одно задание и завершил уже. В наших городах прянос добывается в избытке. Нужно найти на нее потенциальных покупателей среди космических держав. Торговля пряносу значительно повесит благосостояние империи. Конечно, как мне это сделать? это просто в одной из своих колоний или на родной планете свободи пряность, но автоматически укажется в грузовом отсеке. Управляйся на одну из развитых планет развитых планет на Ди Империю, заинтересованную в покупке пряности, и установить с ней контакт через видеокоммуникатор. На панели торговли ты увидишь, сколько они готовы заплатить за пряность и решишь, хоч хочешь ли продавать ее по такой цене. Ты также можешь купить пряность своего торгового партнера и перепродать ее другой империи по более выгодной цене. Звучит прекрасно, я за. Отлично, потом всю жизнь будешь как сыр в масле кататься. Найди империю, которая предложит за твою пряную самую высокую цену. Не дай никому себя лапошить. Еще вопрос. Зарядка. До свидания. Доступны инструменты, малый топливный бак, батарея, генератор засухи, генератор атмосферы. <Рынёздone> ну, у них можете купить? Можу. Генератор атмосферы. Плотность атмосферы планеты. Снижает плотность атмосферы. Сидит колонии. Для чого мені, чесно кажучи, не розумію. Тут можна було б заснувати колонію якусь. Мені планеті, здається, нічого ще не збудували. Не зробили, точніше. Діяли чудо своїх союзників і виконує якесь завдання. Не союзників, поки що. Занятое, это не занято. Так, поговорим с вами. Приветствуем слу и спори, уди... удивлены твоему прибытию. Что привело тебя сюда, капитан? Э, ты как подзарядка? Я уже очень прилетел. Э, задание. Мы рады, что ты желаешь потрудиться во славу спори. Я очень имелый. ты ведь знаешь, есть какая-нибудь работа для меня. Дети споря приветствуют твою жажду служения, но не могут предложить тебе достойную миссию. Вероятно, в следующий раз такая возможность будет, но не сейчас. Его. Ты... Ты... Ну, Вы вот тут не ничего. Ну и следую. Что-то кто что что Не занято. Не занято. Нет, это азовый гигант. Вали... А, блин. Сорванный. Скаут, теперь она стекла с ведрезняется по цене. Торговля. Да, он не трогает. Може я щось тут попробую виконати завдання на планеті. Не знаю. Висадка. Щось таких завдань немає, і планети я не достаю, так що спробую на планеті щось виконати. Чтобы не убить сюда, да, внимание. Каждый... Ла-ла-ла! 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 Ла-ла! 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 Кадай! Эй, хорошо, тем. Эй, что на какую-то другую планету полетит. А, будет... О, что О! Что-то странное на радаре. Можливо, какую цивилизацию. Но... Мы обнаружили необитаемую планету. Животные и растения, которые могут пополнить экосистему других планет. Необитаемые планеты являются Также є істочником пряності, необхідної вашим колоніям. Ви ні. Ну, в принципі, поки що тут немає що робити. Давайте сюди полетимо. Пошукаємо якісь інопланетні раси. Это снова газовый гигант. Ай, блин. Нема могу что-то Я истосковался по чувству солнечного ветра за спиной. Есть какие-нибудь задания? Добро пожаловать, капитан Головорез, капитан Шепард. Дитя Спория, ведь ты, как и мы, следуешь философии веры. Один из наших свящ... Блин. Один из наших священников острова нуждается в помощи на планете Кри Горгон. Он хочет добраться до храма Спория и нуждается в сопровождении. Поможешь? Хвала спорю, і священник ожидає тебе на берегу, да будід ваш покот сп... спокійний. Ваш путь спокійним і легким. Я подивився, що вже досить пізно, тому я буду завершувати серію. E, на цьому я й завершу. E, 11 серію мого проходження, спор космічської переключення. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великі пальці в гори, підписуйтесь на канал, також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описання. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей!